Итак, мы на даче. Сентябрь месяц, осень. Приехали убирать урожай, остатки. Я всю неделю работала. Наконец-то суббота, воскресенье, выдался выходной день. А Саша делает крышу на веранде. Крыша у нас была очень плохая. У дома крыша покрыта аннулином, а здесь вот таким вот старым-престарым шифером была покрыта. Ну, вот он уже с утра все тут поснимал. Вот этот вот мелочь всю побросал. Куда это девать, этот мусор, не знаем пока что. Вот, и Саша продолжает работать. Сделал там себе вот такие приспособления. Прыгать на крышу. И шурует ломиком. Правильно, Саша. Самый лучший инструмент – это лом. Сейчас мы уберем качель. И все. Вот осень. У меня цветут вовсю розочки. Красивые. Такие вот розочки. Вот эта роза наконец-то пошла в рост в сентябре месяце. Может быть, она все-таки будет, как и было заявлено в магазине, плетистая. Очень бы хотелось. А вот здесь вот у меня розочка, смотрите, которая должна была быть голубым Нилом. Она расцвела вот такого темно-красного цвета. И посмотрите, какой красивый бутон у нее. И вообще роза просто очумительная. Очень красивая. Ну, голубую, конечно, хотелось. Ну, ладно. Голубую будем добывать на следующий год. Наконец-то расцвела моя абракадабра. Здесь вот мы ее огородили, чтобы Саша ее не затоптал и не сбрил газонокосилкой. Он очень любит это дело. И вот, наконец-то, расцвела все-таки абракадабра. Еле-еле выкарабкалась. Вот тут вот даже белое с красным, а вот тут вот желтое с красным будет цвести. Я очень рада. 2 года я пыталась эту абракадабру купить и вырастить. Вот изначально у меня вот эта должна была быть абракадаброй, но не получилось. Вот она такая желтенькая, ну тоже симпатичная. И даже вот отцветшие уже такие эти, они такие, как рюшами какими-то тоже. Очень симпатичные, между прочим. Вот. Ну, вот это вот, конечно, совсем отцветшие. Это уже надо... Я их так вот просто отрываю. Они легко отрываются именно в том месте, где, ну, где вот это вот соцветие. Там, где нужно. И вот тут вот у меня на горке тоже очумительные розы. Вообще розы, конечно, сильную жару не любят. Розы любят немножечко вот когда прохладно. Я уже заметила, у меня каждый сентябрь розы начинают цвести. Они перестают выгорать, они цветут истинным цветом своим. Ну, посмотрите, какая красота. Просто красота. Тут у меня туечка вот выросла за лето. Прям такая хорошенькая стала. Маленький был кругляшочек. Подросла. Ну, тут все растет. Ежевику надо обрезать. В общем, дел полным-полно. Пойду-ка я заниматься делами. На улице начал накрапывать дождик. Мы зашли в домик. В домике у нас хорошо. Камин зажгли. Вот такая вот у нас поленница дров вот здесь припасена. Помимо того, что припасено на улице, здесь мелкие такие полешечки, сухие. Вот так вот и горит у нас камин.
тепло и уютно. Ночевали мы сегодня тоже с камином. Здесь сейчас перекусим. Пойдем продолжать работу. На обед у нас сегодня шашлычок. На улице холодно. Во-первых. Во-вторых, у нас веранда теперь в разобранном состоянии. Поэтому мы переместились на нашу кухонку. Вот такая вот у нас кухонка. Саша включил чайник. Чайник шумит. Ну, надеюсь, все нормально, вы меня слышите. У нас все есть для жизни. Вот раковина. Вот. Водичка. Ну, там немытая посуда. Это мелочи жизни. Вода собрана. Сушилочка. Холодильничек. Сувениры из Абхазии с прошлого года. И Саша нанизывает шашлычок. Вчера мы уже жарили часть шашлыка. Сегодня остатки. Заваривай. Камин у нас еще горит, догорает. Но больше подкидывать уже не будем. В комнате уже очень тепло. Хороший. Так. Шашлычок пошел. Итак, наша задача сейчас ждать. Где Ешкина? Пойду за Ешкиным. Ну что, шашлычок готов? Почти. Я думаю, что готов. Почти. Мы с тарелками. Нет, еще. Дайте шашлычка. Нам в тарелочку. Может, еще минутку? Или две? Хватит. Давай. Готов. Дождались. Такой вот шашлычок. Сейчас еще нарежем помидорки. Так, помидорка у нас вот здесь и вон там. Нарежем салатик и будем обедать. Сосед нам подарил карасей. Так вот, полведерка. Такие вот хорошие караси. Ну, это он наловил не на нашем конкретно озере, а на соседнем, на восьмерке. Сейчас я их почищу. Хорошие караси, крупненькие. Сейчас я их почищу и пожарю. Я вот так вот делаю это крест-накрест, вот так вот ножом делаю за рубки, так сказать. Что-то камера никак не фокусируется. Делаю зарубки крест-накрест, и кости рубятся, видимо, и исчезают. И карасики получаются очень вкусные, сладкие, без костей. Все, уже совсем темно. Что такой вот закат. Итак, все. На эти выходные мы завершаем работу на даче. Крыша у нас осталась не покрытая.
Не успели. Тут еще работа непочатый край. Вот этот андулин у нас лежит и ждет своего часа. Но собрали урожай. Вот такой вот у меня урожай. Лук. Это весь пойдет в заморозку. Баклажанчики. Это я буду делать баклажаны как грибы. Для этого мне нужен вот чесночок у меня есть. И нужен укроп. Укропчику, что-то забыла я нарвать сейчас. Вот тут вот на этой грядочке я насобираю укропчика. Такой вот у меня укропчик. Чеснок сняли, укроп посеяли. Вот вырос немножечко. Сейчас нарву. Вот такие вот кабачки. 2 последних огурца я сняла. Вот таких вот. Один крючок, другой переросток нашла. Но ничего, они у меня очень вкусные, очень сладкие. Все съедим. Так, ну и часть помидоры сняли. Еще там осталось на кустах много, но у нас обещают потепление. Поэтому я ничего снимать до конца не стала. В следующий раз, в следующие выходные мы еще приедем с ночевой. Все это я дособираю. Вот клубничка у меня дала второй урожай. Вот такая вот ягодка вдруг выросла. Вон еще цветет, вон еще цветет. Хотя клубника у меня не ремонтантная, клубника у меня обыкновенная. Ну, дала второй урожай. Где-то еще я тут видела ягодку. Это вот та клубника, которую я всю полностью отрезала. Вот она уже наросла заново. Вот еще ягодка беленькая совсем. А вот она наросла заново. И вот даже дала урожай. Ну, все. Сейчас, наверное, я букетик розочек себе домой еще нарежу. И все. Пока-пока.